Ну вот, друзья, имеем такой результат. Я скажу, конечно, ну, можно еще мыть, но, скажем так, это уже надо время еще больше. Оно все равно закоптится через 5 минут. Поэтому я считаю, после того, что было, это, ну, я удовлетворен где-то на 90%. Поэтому оставляем так, потому что дальше это только тратить свое время, которое потом через 15 минут после начала работы камина уже снова ну, будет грязное стекло.